По поводу шкал и километров в час орлеевских приборок. Пришли 3 приборочки, одна уже готова, еще 2 будем делать. Не на всех орлеях можно перевести именно пробег, чтобы показывал в километрах. Обычно более старых он не переключается. Новости, ну на самом деле это уже Прям не густо за последние 2 года, всего 10 тысяч километров, и это мало, конечно. Ну, естественно, с мотоциклом вообще никаких проблем не было.